Всем привет, ребята! С вами обратно обзорщик Муса. Вот так вот пришла нам посылка из Китая. По названию все, наверное, в шоке и думают, это невозможно, то что я вру. Нет, это правда. Здесь кожаный кошелек за $3, да, ребята? Не знаю. Должен быть кожаный. Продавец уверял, что это кожаный. Но почему я так быстро говорю, так как продавцу доверенность была 100%. Думаю, он не обманет, думаю, здесь реальная кожа. Стоит это $3, наверное. Все в шоке, да. Кожаный кошелек за $3. И он мне дал подарок. Ну, в связи с тем, то, что люди заканчивают школы, колледжи. Вот в связи с этим мне дал подарок. Наверное, там что-то умное, раз этот подарок связан со школой. Давайте распакуем. Надо распаковать все это. Все это дело надо распаковать очень аккуратно, чтобы не порвать там что-нибудь. Так, первый вылазит, ух, какая тяжелая. Первым вылазит вот такой вот синий футляр. Там внутри, по-моему, должен быть подарок, так как кошелек лежит здесь. Давайте теперь распакуем подарок, посмотрим, что там. Все это так пакуется. Ребята, это просто бумага. Все это липкое. Вот так все это открывается. Ребята, что это? Это глобус. Ух, вот почему он такой тяжелый. Ребята, это глобус. Вот почему он думал, что... Он говорил, уверял, что подарит что-то умное. Это глобус стеклянный. По-моему, больше веса весит вот этот глобус, а этот пластик вообще ничего не весит. Все так скрипит. Глобус здесь испачкан, здесь в царапинах, как будто ножом что-то кто-то проходил. Да, то, что мне понравилось, то, что он в таком крутом чехле. Но без магнита, конечно. Итак, дальше у нас в посылке сам кошелек. Босс компания называется. Запах кожи, ребята. Это реальная кожа, никакой китайский запаха нету. Реально качество такое мощное. Может, некоторые люди подумают, что это не кожа, а какой-то заменитель. Нет. Нереально чувствуется. Давайте откроем, посмотрим, что внутри. Ох, как все тяжело открывается-то. Давайте аккуратно. Прям страшно, как будто сейчас застежку оторвешь. Даже тяжело как-то она обратно. Вот, еле-еле застегнулась, еле-еле вытаскивается. Может, для некоторых людей как-то так. Давайте посмотрим, что внутри. Внутри вот такая вот вещь. Туда, наверное, бумажные деньги ложатся. Там вместе с ним, то есть рядом с ним замок. Туда ложатся копейки и бумажные. Итак, здесь наверняка для календаря. Здесь разные вот эти визитки. Здесь, ух ты, ребята, здесь у них так много. Здесь визиток, смотрите, сюда можно и сюда. И смотрите, еще и здесь можно визитку. Вот. Реально круто, ребята. Вот. Вот, ребята, вот. Все это сюда деньги, все это ложится. Вот так все это застегивается. Вот такой вот кожаный кошелек, ребята. Доплатила я всего $3. Приехала она мне почты Китая. Или Швейцария, я не помню. Там было написано. За
3 доллара. Глобус мне подарили, вот. Классный глобус, ребята. У меня на столе, наверное, будет стоять. Я буду самым умным. Ха. Ну вот, ребята. Я все, что показал, надо было. Подписывайтесь. Ставьте лайки, комментируйте. Обязательно комментируйте. Для меня это важно. Пока.